Всем привет, ребята, с вами Мунго Фролов. Давайте смотреть моря и океаны. Мы смотрели реки и озера. Классно. Сиреноголовый. Похоже на слово сиреноголовый. Сиреноголовый — это какой-то монстр. Но в реальной жизни не существует, только в книге и в игре. О, аквариум. Ой. О, что это? Ладно. Где рыбки? Нету рыбок. Вот он. Это да. О, морская звезда. Я ее никогда не видел. Еще маленькие морские звезды. Звезды. О, что это за рыбки? Ну, я хочу увидеть огромного кита. А? Осьминог? Классно. О, крутый. Вот это... Ой. Это что за рыбы? Стучать. Где она? О, как. Еще. 3, 4. 4. О, ух ты. Смотри. Ух ты. Какие рыбки. Они похожи на пираньи, когда мы смотрели. О, привет, рыбки. Вау, красиво. Класс. О, это монитор. О, ух ты, какая большая желтая рыба. Еще 1, 2, 3. Красиво. Я хочу увидеть дельфина и кита, акулу. Ух ты, как много рыб. О, тоннель. Мы сейчас в него пойдем. Классно. Идем в тоннель. Вау. Классные. Большие. Фотографии на выходе уже будет готово. Кстати, вот здесь очень сейчас красиво, то есть останешь. О. Ух ты. Не видно рыбок. О. О, у него длинный хвост. Длиннее, чем
у мартышки. Самый длинный хвост в мире. Ух ты! Какие рыбы огромные. О, рыбы лежат. Пойдем дальше. Вау! Тоннель. Классный. Мама, смотри, какая рыбёка. Нет. Раз, два. Ух ты. Классно. О, медузы. Какие красивые. Еще какие-то рыбки. Они не живые. Вот это живые плавают. Прекрасно. Господи. Ну да ты смотри, не просто так пробежала сюда, а наблюдай за ним. Смотрела. И что делать, что ты на него смотришь? Хотя бы такой. А мы пошли. Риф. Я хочу только самую огромную. Ух ты, какие звезды морские. Ух ты, маленькие рыбки плывут. Мама, смотри. Ух ты. Наполовину. О, посмотрите, подписчики. Морской. Крылатка зебры. О, крылатка зебра. О, рыба плывет. Ты видел? Ух ты. Вау, красиво. О, телевизор про рыбу и аквариум. О, ух ты. А вон как это что? Это... Одни возьмем, другие. О, вот это что такое? Не знаете? Напишите в комментарии.
Тулька какая-то. Ладно. Австралийский шесть. Вот это что? О, это зеркало. Вот это да. О, какая акула. Но я хочу увидеть настоящую большую акулу в мире. О, какая-то акулка плывет. О. Вот это надо крутить или не надо? О, это похоже на значок Мерседеса. На марку машины. Мерседес. И крутится. О, вот это что за рисунки? Да, красиво. А вы хотите увидеть музей